Пень продолжал пылать. В самом центре пламени корчилась старуха, выкрикивая проклятие в адрес волшебницы. «Тебе не хватит воды, чтобы со мной справиться. Ты зальешь этот лес и превратишь его в болото. В топь превратится то, что раньше было местом для прогулок». Бусинка ничего не отвечала, лишь продолжая призывать водяные струи с неба,